Что делаете? Я боюсь именно первого импульса, когда пыхает. Это не мой. А ну-ка, давай, папа. Воу! Это горит. Как? У нас было еще больше. У нас На было... всякий случай размотать сразу шпал. Ой, я хочу Чтобы у нас не было. только я и помню, здесь торчала палка. Так, Марик, мы его уже давно собрали и скатили.